Всем здравствуйте! Сегодня у нас на обзоре сварочная маска Хамелеон фирмы Кентавр, модель SM151. Ну вот, собственно, в такой коробочке пришла. Здесь написано 2 сенсора. Живлення сонячні та літій-іонні батареї, ударомісний та вогнетривкий поліпропілен. Ну и таблица ступеня затемнения светофильтра, какой выставлять надо, на какой ток. Вот. Ну и давайте распечатаем. Так, и вот, собственно, сама маска. Запечатана в кулечек. Вот так вот она выглядит. Защитное стеклышко, там дальше светофильтр, регулятор чувствительности светофильтра. Вот такая она внутри. Так. И что у нас идет в комплекте? В комплекте инструкция и 2 запасных защитных стеклышка. Так. И сам держатель, фиксатор для головы и маски. Регулировка работает. Здесь работает все. Со внутренней части проклеен поролон. Ну вот, собственно, и все. Маска покупалась на интернет-супермаркете Розетка. Доставили оперативно. Всем рекомендую пользоваться услугами этого магазина. До свидания.